Всем привет! Илья Тагильчанин, мой сын Федор. Сегодня у нас будет, друзья, небольшой влог из жизни. Мы пошли с сыном в лес пожечь костер, пару сосисок, подышать пихтовым свежим воздухом. И очень интересный момент, друзья. Только что зашел сосед и говорит, что у нас на Пихтовке, на кладбище, люди видели вырытую могилу медведем и разорванное тело, голова, кости, там все валяется. Так что, возможно, мы это сегодня еще увидим. Все, смотрите дальше видео. Всем пока. И вот, друзья, мы дошли до нашей Своротки. Это у нас дорога на Вагонку с Исы. И вот идет Своротка в лес. Сейчас мы по ней придем к заброшенной древней малахитовой шахте. Это место мы как-то обнаружили совершенно случайно. В принципе, тут целая развилка, можно или сюда, но лучше пойти здесь. Вот. Место интересное, классное. Особенно хорошо было бы для походов детских групп. Вот. Но, к сожалению, в поход мы с группой сюда никогда не ходили. Были только с сыном, с семьей. Сейчас вы, в принципе, все увидите. Будем надеяться, что хищники нам в это время суток не встретятся. Такая вот дорожка. Лесная тропинка. Замечательный чистый воздух, сосны. В основном одни сосны, конечно, кругом. Такие корабельного типа. Вообще, конечно, это наше преимущество. Жить в таком месте, где 15 минут до настоящего живого леса. То есть в обычный выходной, в любое время практически года можно прийти, разжечь костерок, посидеть. Ну, конечно, тут не без человека обошлось. Бутылочка пустая пива. Но мы, к сожалению, мешки для мусора не взяли. В планах прибираться в лесу у нас тут сегодня не было. Мы вышли просто пройтись, прогуляться. Можно вот здесь пойти. Тишина. Громкий. Вот практически мы выходим уже на место нашей будущей дислокации. Вот вы можете наблюдать впереди строение в виде стола и скамейки. Никого здесь нету сегодня. Да, в принципе, практически всегда здесь никого нет.
О, кто-то оставил фонарь. Вот такое вот место, друзья. Интересно, рабочий фонарь или нет. Ну-ка попробуем. Нет, фонарь не рабочий. Костровище. И вот здесь вот, друзья, то самое место, заброшенный карьер. И в принципе, откуда я узнал по поводу того, что это заброшенный малахитовый карьер. Дело в том, что мой отец, он, конечно, с нами не жил. А, кстати, хотел вот еще сказать, тут вот что есть. Лесенки на деревья. То есть тут, видимо, раньше вот можете наблюдать. То есть было что-то, видимо, в виде тарзанки, что ли, что-то такое. Вот. Мой отец с нами не жил, но он очень много знал и путешествовал, он любил лес. И он как-то пришел сюда с моей сестрой и, показав вот это место, сказал ей, что это заброшенная малахитовая шахта. И даже какой-то камешек там отрыл, как она говорит, именно малахитовый осколочек. То есть, если эта шахта получается не советского периода, то это где-то период, наверное, демидовых. Скорее всего, где-то так. То есть, представляете, тут вагонки еще не было, может, был какой-то поселочек, да, и глубокая тайга, ни дороги, ничего. И в глубокой тайге люди обнаружили малахит и начали тут копать. То есть, кто его знает, что там внутри, может, там и внутри есть малахит. Вот такие вот открываются нам виды. Дятел долбит, да? Где-то там. Где-то там дятел. Слышал? Угу. Да, это не медведь. Кто-то как гавкнул. Ага. Ну, это какая-то ворона. Угу. Там где-то дятел. Ну что, пойдем разведем огонь. Угу. Хотя это не самая лучшая идея. Вдруг мы привлечем медведь, но они хотя бы боятся огня. Поэтому, ну, А давай выстрелим просто-напросто, и медведь не пойдет сюда никогда. ага. А вдруг он наоборот придет? Ты чё, они боятся ружей. Ну, давай нас на наш страх и риск. Вот такая вот у нас есть штука, друзья. Продается в любом охотничьем магазине. Стоит всего лишь 160 рублей. Я думаю, когда мы ей выстрелим, медведь в жизни никогда сюда не придет. Ну, давайте. Вот так. Ну все. Разжигаем огонь, сынок. Быстрее, пока не пришел кто-нибудь сюда. Да. Ну все, хворост набрали, можно поджигать. Давай, сынок. Ну, а бумажная поддержка нашего костра сегодня — это газета «Машиностроитель». Газета «Машиностроитель» разожгет любой огонь. Из искры разгорится пламя. Эй, медведь, если ты слышишь, не ходи сюда. Здесь ничего нету. Да, сыроваты, конечно, дровишки. Но Так, сойдет. я думаю, разгорятся сейчас.
Ты думал, Ух ты, но не вышло. подцетухает. Надо подкинуть что-нибудь. Давай сейчас поработаем над этим. И вот тут же, друзья, просто недалеко отойдя от костра за дровами пошли. Мы уже обнаруживаем, смотрите что. Свиньи опять же среди нас. Ох, куда их девать? А выглядят же так же, как люди. Как отличить свинью от человека? Пишите в комментариях. Ну что ж, огонь развели. Нужно что делать? Пожарить хлеба. Хвороста в лесу полно. С этого валежника, который когда-то ураган повалил деревья, сухих веток просто множество. Поэтому тут буквально поблизости тут же собрали и разожгли. Так чисто символически пожарить хлебушек на огне, подышать свежим воздухом. Это же Медведи, это обычное дело. покормить медведя, да. Это же замечательно просто. Просто великолепно. Ну что, Так классно вообще, тишина, и вот просто на огонь смотришь. Супер. есть такое ощущение, что он вообще не поджарен. А нет, Поджаривается. да, ну как-то уж очень медленно. Надо где-то еще вниз. А сильно если низко опустишь, он сгорит. Так придерживай чуть-чуть, но все равно вялится. Надо, наверное, подбросить. Да тогда надо идти еще. Особо подбрасывать нечего. Ну давай вот этот хлеб дожарь, да сейчас сходим. Еще хвороста принесем. Класс. Вот то, что нужно было для городских людей в воскресенье. Надо было еще картошки взять. Точно, забыли. Картошки, фольги в костер прям накидать и запекли бы. Ну, мы пошли сытые, пошли сюда чисто так, просто подышать по-быстрику. Особо долго тут не хотели задерживаться. Так что вот, друзья, такое вот у нас хорошее место. Кто увидит, давайте. Можно будет зимой тут сорганизоваться, прийти, посидеть. Еще на той стороне есть одно место тоже. Ну, допустим, если это занято, можно на той стороне тоже сесть. Зимой тут, в принципе, тоже классно.
Смотрите дальше. Пошли за хворостом. Ага. Ну что, друзья, лес, как никакое другое место, не позволяет нам вспомнить немножко детства и пострелять из рогатки. Набрал камней, щебенки и решил вспомнить счастливое, хорошее советское детство, когда у каждого мальчишки была рогатка. Не такая, конечно, самодельная, но почему бы и нет. Промазал. Выше. Тоже в охотничьем магазине. 500 рублей стоит. Смотри. Не могу попасть, и все. Мне кажется, можно устраивать чемпионаты по стрельбе из рогатки. Сейчас все равно попаду. Думаю, папа, тебе первое место на таком чемпионате не занять. Ну, если тренироваться, можно занять. До этого же я попадал, пока не начали снимать. Это в пенек. Сейчас ты будешь стрелять? Не хочу я стрелять. Как не хочу. Так вот, случится природный катаклизм. Наступит экстремальные условия. Как выжить? Все, рогатку и в лес за птицами. Вот так вот. Ты заснял этот момент? Да. Кажется, да. Вот так вот. Это можно было все остальное вырезать. Типа, смотрите, я с первого раза попадаю. Сейчас вот по этой бутылке сейчас. Ну, тут ближе. Тут как бы она и цель побольше. Не сложно. Вырубил. Еще стоит. Прикинь, там такой медведь. Ай-яй-яй! Ну все, давай ты, выключай. Не. Ну давай, теперь ты, сынок. Пробуй. Угу. Давай еще. Да, какое разное все-таки время и детство. Каких-то буквально десятки лет и все. Детям проще на кнопки нажимать, где они там кого-то якобы побеждают на экране телефона, чем вживую взять и просто куда-то что-то попасть. Давай, пробуй. Нормально. Опа! Вот он. Вот он. Прямой удар. Молодец, сынок. Ну и как не попробовать метнуть в лесу нож. Вот обычный кухонный нож. Попробуем, как он полетит у нас. Ну, почти попал. О! Хорошо летит. Почти. Вот так вот.
так вот. А еще, друзья, мы купили в магазине за 50 рублей головы куриные. И раз такая ситуация со зверьми, что даже медведи роют могилы, мы решили тут немножко оставить этой еды. Конечно, они сильно мороженые, но я думаю, что зверье разберется и сожрет даже вот это вот, то, что есть. Кто уж это съест, медведь или птицы? Не Птицы? знаю, но... Вот. А через неделю придем и проверим, есть тут что-то вообще или нет. Вот. На этом у нас пикник практически закончен. Может, еще несколько слов в конце скажем. Так что хорошее было воскресенье. Всем пока. Ну все, наш воскресный пикничок закончен. Оставили еду зверям, потушили костер, постреляли за рогатки, покидали ножи. В следующий раз придем, позанимаемся чем-нибудь другим на этом живописном месте. Самое главное, подышали свежим, хорошим воздухом, кислородом. Побыли в тиши леса, на природе. Красота. Красота. Ну, пожалуй, на этом все. Будем заканчивать теперь уже точно наше видео. С вами был я, Тагильчанин, и мой сын Федор. Воскресный уикенд в Уральском лесу. Всем пока.